Погнали. Здравствуйте, дорогие дети, взрослые, мальчишки, девчонки. Сегодня вам в эфире дается спокойной ночи, малыши. Вау. Так, сегодня у вас вот этим мы научим. Лист древний, конечно, но мы научим вас делать самолетики. Первым делом мы вот так вот делаем. Вот так вот. Ага. Потом Вадим вообще кто? я ведущий. Он Степашка. Потом мы делаем так. Это зайчик. Вот так вот делаем. Потом мы делаем вот так вот. Вот так вот. Угу. Потом мы делаем вот так вот. Каркуша жрет, сидит. Вот так вот мы делаем. Вот так. Угу. Потом мы вот так вот делаем. Вот. Вот эту сторону, вот на эту. На эту взрослые умеют. Это вам покажут ваши родители. Ты же детям ведешь передачу? Ну да, это Это взрослые вам покажут. вам покажут ваши родители. Потом мы загибаем вот эту вот. Степана. Это туда. Ну, Картавич. Потом мы заживаем вот так. Потом мы зажимаем вот так вот. Когда там человек нога валяется. И вот самолетик. Снимай. А теперь Мультик. будет показывать мультик Каркуша. Иди, показывай. Спят усталые игрушки, ждут ребят. Давай иди! Ай, пошли. Ну, идешь? Да. Надо за пятачком зайти. Куда идем мы с пятачком? За руки держаться. Так я за пятачком только иду. Вижу там пятачка. Я вообще ничего не знаю. Куда идем назад? Куда идем мы с пятачком? Большой секрет! В голове мои опилочки. Ну идешь ты. В голове у меня опилки. Не беда. Не беда. Да? Это чё? Это я. Давай. Гуляй. С пятачком. А все от того, что кто-то много жрет. Куда идем с пятачком? Большой. Секрет! Играть несем. Короче, мультик надо пересмотреть. Никогда. А, где твой шарик? Где душа? А, пчелы. Тучка. Так, надо залезть на первое. А где твое пузо, этот, Винни-Пух? 5 минут терпеть. Надо заметом залезть. Таким животом. Он же полетел. Ой, за тобой уже пчелы бегут. Ты должен валиться. Ты чего? Вон там. Куда? Все,
Все, на этом время закончилось. Продолжится в следующей серии. Живот твой снимай. На этом серия закончилась. Завтра будет вторая серия. Да. Спокойной ночи, малыши. А Каркуша что молчит? А эта песня «Спят усталые игрушки». Говори давай. Степа. Спят усталые Игрушки, книжки спят. Книжки спят. Ждут ребят вообще-то сначала. Нет, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка Одеяло и спать ложится, чтобы ночью нам приснится. Одеяло и подушки ждут ребят. У нас, походу, ведущие что-то Та-та-ти-та-та. покурили что-то. Вам тоже спокойной ночи, малыши. Щербет оставили, пошли спать. Пока. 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 Спасибо вам за Как внимание. лучше не была.